Что это за англичанка? Это что? Посмотрим ролики. Или в этом? Не праздник, Бог, проверяй, на кого ты ее тратишь, Бог. И пускай нас замучит каши, кто чего стоит, время покажет, пока молод. Вот у меня тоже такое же настроение с утра. Мне звонит друг в 6 утра. Слышишь, братик, далеко не праздник, Бог, проверяй, на кого ты ее тратишь, Бог. И пускай нас замучит каши, кто чего стоит, время покажет. На этом кролик.